रूसी सदर ने खवातीन के आलमी दिन पर रूसी खवातीन को मुबारकबाद देते हुए कहा है कि जिंदगी में बहुत कुछ इनकी सलाहियतों, जिम्मेदारी और मोहब्बत पर मुनहसिर है। सदर पुतिन ने अपनी मुबारकबाद में कहा है कि हम जानते हैं कि जिंदगी में बहुत कुछ आप पर मुनहसिर है, आपकी सलाहियतों, तख्लीकी तवानाई, मोहब्बत, इस इंतहाई जिम्मेदारी पर जिसके साथ आप किसी भी काम को अंजाम देते हैं। हम हमेशा आपकी खूबसूरती, नरमी और दिलकशी की तारीफ करते हैं। उन्होंने कहा कि खवातीन घर में अपने घर वालों और दोस्तों के लिए और काम पर बाज़ औक़ात बहुत मुश्किल पेशा वराना काम सर अंजाम देती हैं, इसलिए आज मर्दों की तरफ से मोहब्बत, शुक्रगुजारी और एहतराम के अल्फाज आपको हर जगह सुनने को मिलते हैं। इन्होंने मजीद कहा कि आप वाकई सब कुछ करने का हौसला रखती हैं। आप अपने बच्चों की देखभाल के साथ साथ मुख्तलिफ शोबों में हैरत अंगेज़ कामयाबियाँ हासिल करती हैं। आप ताकत और नज़ाकत, हिम्मत और नरमी को यकजा करती हैं। आप हमेशा अपनी खूबसूरती और दिलकशी से फतेह हासिल करती हैं और यकीनन आप मर्दों को अपने घर के हकीकी मुहाफ़िज़ बनने के लिए हौसला अफजाई करती हैं। Дорогие женщины России, от всей души поздравляю вас с Международным женским днем. В нашей стране традиционно особое, очень теплое, искреннее отношение к этому замечательному празднику. Слова любви, признательности и уважения звучат сегодня повсюду. Мужчины спешат сказать своим мамам, женам, бабушкам, дочерям, сестрам, подругам, коллегам, как сильно они ими дорожат, как ценят все, что вы делаете и дома для родных и близких, и на работе, выполняя подчас очень сложные профессиональные задачи. Вы действительно успеваете все, окружаете заботой детей и добиваетесь потрясающих успехов в самых разных сферах деятельности. Сочетаете в себе силу и хрупкость, храбрость и нежность. Неизменно покоряете своей красотой и очарованием. И, конечно, вдохновляете мужчин на прекрасные поступки, на стремление достичь большего, стать лучше, быть настоящими защитниками своей семьи, дома, своей родины. Вам подвластно самое главное – чудо рождения новой жизни. А чуткость и щедрость материнского сердца, тепло материнской любви преображают и украшают мир вокруг нас. Быть матерью – огромное счастье, и вместе с тем непростой напряженный труд. Мы это прекрасно понимаем и обязательно продолжим делать все для того, чтобы мамы, семьи с детьми, особенно многодетные, чувствовали нужную им поддержку. Видели, что их интересы всегда в центре внимания государства. Самые теплые слова женщинам, которые сейчас там, где особенно трудно. Это участники специальной военной операции. Вы находитесь на разных ее участках, и во фронтовых госпиталях, и на передовой, и всегда с честью выполняете боевые задачи. Хочу также отдельно обратиться к женщинам, чьи близкие, мужья, отцы, братья, любимые сейчас защищают будущее нашей страны. Ваше душевное участие, неизменная забота и ваша любовь, верность придают сил нашим бойцам, укрепляют их дух и непреклонную веру в то, что правда, а значит и победа, на нашей стороне. Дорогие женщины, мы знаем, что многое в жизни держится именно на вас, на ваших талантах, творческой энергии, любви, предельной ответственности, с которой вы беретесь за любое дело. И повторю, мы всегда восторгаемся вашей красотой, нежностью, очарованием. Хочу пожелать вам успехов, здоровья и благополучия. Всего самого доброго вам и вашим близким. Будьте счастливы вместе с теми, кто вам дорог. С праздником вас, с Международным женским днем!